Здравствуйте, привет всем мотоциклистам. Возник такой вопрос о вилках и ижевских вилках. Ну, в принципе, вилки, они примерно все одинаковые. И работа вилки телескопической, не рычажной. Мы сейчас говорим о телескопической вилке. Вот. Принцип работы у них примерно всех одинаковый. Единственное, что они немножко отличаются, у них там внутри пружина, снаружи пружина. Если вот, например, на мотоцикле там М72, вот здесь под кожухом пружины, то на Урале, они внутри, как у Ижа. Вот. Кстати, что на Урал, что на Днепр, это тоже видео как бы вот показывает, что нужно сделать. И вот, пожалуйста, ижевская вилка. Вот, но это они чем отличаются ижевские вилки? То есть они отличаются немножко длиной самой, отличаются пружинами, верхним креплением. Вот здесь вот, например, конус, а на пятерке, она как здесь прямая идет и болтом затягивается. Она уже без конуса. Но в принципе принцип работ вилок у них всех одинаковых. И вот мы сейчас разговариваем про телескопические вилки. Вот тоже планета. То же самое, та же вот вилка, примерно то же самое. Пятерка у меня тоже есть, но я пятерку не буду показывать, как она крепится. Она у меня под тендом, вон там пятерка, но я не буду показывать. Вот. Дальше чего? У меня просто есть вилка пятая, вот она. Пятая вилка. Вот. Угу. Вот пятая вилка, да? Вот, все. Вот это пятая вилка. То есть вилки отличаются вот эти вот чем? То есть низом на одной стоит резьба, а на другой стоит не резьба, а куда вставляется уже непосредственно ось. Вот давай покажем. Вот. Всегда вот, например, как говорится, там, например, там левый глушитель, правый глушитель, как определяется. Вот, когда подходишь вот так вот к мотоциклу, вот, ручка газа, это с правой стороны у нас. Вот это значит у нас выходит там вот правый глушитель, левый глушитель, вот, левая вилка, правая вилка. Вот на правой вилке, как раз со стороны правой вставляется вот ось. Это как раз вот это вот. А на той стороне вилки находится резьба. Кстати, резьба здесь левая, в обратном ходу. Если вы будете крутить, как обычно, то будете у вас, наоборот, там его затягивать. Так что вот выкручивать, это левая резьба, запомните. Заворачивается она с таким нормальным усилием. Здесь надо хороший такой штырь столистый. Ну и отворачивать. Ну, естественно, это не камазовское колесо, сильно затягивать его тоже не имеет смысла там 3-метровой трубой. Так вот, и теперь у нас разговор пошел о вилках. Чем о вилках? Именно о стуке вилок. Вот давайте определимся. Может быть, там, конечно, кто-то знает это и говорит, да ладно, это все фигня, блин, нахрен. Все это ясно и понятно. Но вот у меня просто человек один спросил, говорит, вот у меня такой дефект в вилке, пожалуйста, говорит, пришлите, говорит, мне видео, говорит, я не могу разобраться, что ты, говорит, вот когда еду по неровной дороге, на кочках и все остальное. Вот, и у меня очень сильно стучит вилка. Стучит вилка именно, вот стучит вилка не вот так вот на перелом. То есть она, в принципе, когда вот так вот здесь немножко выровнена, она не сильно стучит. Если на ходу ее, ну, практически даже и не услышишь ее. Вот. Она стучит именно когда вот есть, скажем так, отбой, понятие, отбой. Это не спать ложиться, отбой. Это когда вилка идет вверх. Вот это вот работа на отбой. Вот. А вот это вот, когда она вниз идет, вот вилка идет, это работа на пробой. То есть вниз пробой, вверх отбой. И вот он говорит, что у меня когда вилка работает на отбой, она у меня стучит. Вот.
Я объясняю это, что такое. Я тоже в свое время там столкнулся вот с этим вот. Как обычно, мотоциклы же ижевские шли с колясками, одиночек их было, ну, они были, но их мало было одиночек. И чем они отличаются? Я скажу, чем они отличаются. Вот, когда отцепляем коляску, вот мы с коляской, вот приехали с коляской, отцепили коляску, поехали, у нас и вилка, когда вверх идет, когда вот, например, она раз туда колесо вниз на отбой, и он такой звук, такой бам-бам, стучит, как кувалда, аж прям вот в руках, прям думаешь, ё-моё, сейчас что-нибудь оторвется. Не расстраивайтесь, ребята, это все очень просто. Вот пружина, рассчитана. Хорошо пружину видно? Да. Вот можем вот так вот. Пружина рассчитана на усилие с коляской. То есть, когда мы к мотоциклу прикрепляем коляску, то мотоцикл у нас просаживается, потому что коляска, она тоже тянет как бы вниз. Даже не груженная коляска имеет определенный вес и напругу на передние пружины, на задние пружины, то есть амортизаторы. Вот. И получается как? Чтобы, вот, например, этот пробой убрать, вот. Ну, конечно, да, можно там чисто грамотно, технически сходить в магазин, там подобрать определенной длины пружину, в эту вынуть, там все остальное. Да, если вы от одиночки возьмете пружину, возьмете, она у вас будет, эта пружина, короче, вот. А чтобы вообще, вот, например, откровенно говоря, там не париться, и ничего этого нету, там ничего не сломается, ничего не будет, там, вилки. Просто мы вот, ну, сделаем ее под одиночку, если, например, это как ее коляску человек не цепляет, вот. То очень все у тебя просто делается. Отворачиваем вот этот болт, который стоит вот на вилке. Вот она, вилка собранная, вот разобранная. Отворачиваем вот эту гайку-пробку. Вот. Если она стоит на мотоцикле, пускай на мотоцикле стоит. Не надо себе разбирать вилку, там колеса снимать. Вот она как с колесом будет, так пускай она будет. Ставите на центральную подножку мотоцикл. Пойдем к мотоциклу. Вот мотоцикл стоит на центральной подножке, образно говоря. Отворачиваете, ну здесь вот видите немножко другие, потому что здесь крепление как бы это, я просто на тройке показываю. Хотя на тройке тоже вот такие же могут возникнуть проблемы. Что и на пятерке. Вот, кстати, здесь вот у меня на этом мотоцикле вот эта работа уже произведена. Вот, и как бы у меня отбоя у меня нету этого страшного. И, короче, что, отворачиваете вот эту гайку, пробку, все, вот у вас она перед вами, да? И эту сторону тоже открутили. И потом берете, не надо здесь вот этот болтик отворачивать на пятерке, здесь вот ничего не надо. И просто мотоцикл вот так вот берете и поднимаете за колесо, чтобы вилки пошли вверх. И вы видите, что вот у вас получается вот то же самое, что вот здесь вот. То есть вилка, вот одна раз, и вот примерно вот настолько опустила, поднялась. Хорошо, подняли сюда под колесо, положив, что-то приготовили, какое-нибудь там, ну, я не знаю, бревнышко там квадратное, там, ну, не знаю, там, подручные средства, в общем, любые. Подсунули, и у вас вот так вот будет вот такой вот внешний вид. Вот видите? Вот то же самое у вас будет. Все, хорошо. Понятное дело. Пойдем дальше. Все, мы показали, какой внешний вид. Берете, отворачиваете вот эту пробку. Ну, я уж не буду вот отворачивать вот эти два болта. Вот здесь вот пускал два болта, две гайки. Они друг с другом сконтрагаяны. Вот. Берете вот этот, да, кстати, когда, ну ладно, это потом скажу, отворачиваете, и вторую тоже отворачиваете, и у вас вот шток амортизатора, это амортизатор идет сюда, здесь же масло, чтобы вилку не пробивало, вот, амортизатор, вот, чтобы он туда у вас не упал, потому что вам будет неудобно его доставать. Я обычно, когда вот это вот все отворачиваю последним болтом, и здесь как раз получается проволоку вот, наворачиваю под гайку, под последнюю гайку, наворачиваю проволоку. Все, и когда гайку отворачиваю, гайку,
Сначала гайку первую отворачиваю, потом вторую гайку с шайбой вот с этой вот. И уже под шайбу между шайбой и пружиной ставлю проволоку. Ну, проволоку вот примерно такой. Для чего? Я вам скажу. Когда вот эта вот, она у вас обязательно упадет туда вниз, она упадет у вас на проволоке, привязанной к резьбе. И что когда вы эту работу произведете, последующую, вы просто ее, она достаете спокойно и опять же все возвращаете в исходное положение. Единственное, что обязательно надо, вот оставлять примерно вот такой размер, ну это где-то сантиметр, наверное. Заворачиваете пробку, и пробку обязательно ключом здесь вот держите, у кого на 14, у кого на 13. И здесь вот этим ключом, сколько здесь у нас? На 27 вот этот ключ. Вы их стягиваете. Для чего? Когда начнете заворачивать сюда вот, она все равно будет у вас вот проворачиваться, видите, да? Проворачиваться все. А если вы вот оставите и подумаете, ой, я сейчас затяну, они там сами затянутся. Нет, она не затянется, она провернется, и у вас амортизатор может оторваться вот отсюда. Вы там резьбу размочали или еще что-то. Так что вот это тоже предупреждение вам. Все, опустили. Дальше чего? Опустили шток амортизатора. Но есть еще такой способ. Если, например, с проволокой у вас ничего не получается, и вы мучаетесь. Вот здесь вот с проволокой. Не мучайтесь. Опустите туда этот вот болт вот этот длинный амортизатора. Он упадет, но он упадет недалеко. Вы даже через вот отсюда его будете видеть, что он вот там вот. Ну, подберете какую-нибудь трубочку, какую-нибудь пластиковую трубку, железную трубку, и просто ну, ставите вот, и вот его достанете. Откровенно говоря, я вот даже себе просто вот, чтобы иногда вот трубка там или еще что-то изготовил, ну просто чисто вот тупо трубка попалась, где-то она у меня здесь, и я просто в ней внутри резьбу нарезал. И теперь просто, если она у меня упала туда при ремонте, я просто раз этой трубкой хоп-хоп-хоп навернул, оп, вынул. Очень не это. Ну, понятное дело, что вот сделайте вот так вот. Да, и самое главное, чтобы избежать этого стука на отбой, вот надо взять отрезную машинку. Мы закончили над тем, что надо взять вот отрезную машинку, да. Но с отрезной машинкой, конечно, надо, сами понимаете, работать меры безопасности, потому что отрезная машинка вещь очень такая, вот, ну, прям опасная, ё-моё, блин, там вот надо обязательно очки одеть, чтобы искру не словить в глаз, и чтобы ничего не отлетело. Ну, соблюдайте меры безопасности, и у вас все получится очень хорошо. Вот вы все открутили, у вас это упало, вы достаете вот эту пружину, прям вот прям не стесняйтесь, прям вжик ее и вынимаете, у вас вынимается вот эта пружина. Все, вынули пружину. Дальше чего? Вы берете, отмеряете примерно 6-7 сантиметров. Вот, 6-7 сантиметров. Нет, наверное, все-таки вот, нет, не 6-7 сантиметров, наверное, вот 6 сантиметров, 6-5, вот так вот, 6-5 сантиметров. И вот не расстраивайтесь, вот я 5 сантиметров поставил, вот вы с 5 сантиметров начните, вот просто начните с 5 сантиметров. Работа это очень быстрая такая, там ничего не надо сложного нету, 5 сантиметров. И 5 сантиметров вот так вот возьмите, отрежьте. Ну, я вот не вынул, просто вот когда пружину возьмете, вот от края пружины отрежьте 5 сантиметров. Все. Что с левой стороны, что с правой стороны. Отрезали по 5 сантиметров, поставили, собрали, закрутили. Мотоцикл завели, проехали по кочкам. Ё-моё, блин, все, уже отбоя нет, но все равно где-то вот на большой кочке все равно что-то ловится. Хорошо, ну еще отрежьте там, например, полсантиметра. И так добейтесь, вот, чтобы у вас работало хорошо. Ну, здесь еще что зависит. Ну, если, например, вы весом 100 килограмм, как я, ну, ребята, вот прям вот можете прям вот до 6 сантиметров резать и все остальное. А если у вас веса там 50 килограмм, там подростки, блин, ну тогда, ребят, наверное, все-таки начинайте с 5 сантиметров резать. Как бы вот... стоп, неправильно я сказал. Закон физики нарушил. Стоп, неправильно, да. Если вы весом 100 килограмм, это значит, я должен примерно начинать от 5 сантиметров, потому что я здоровее, я не толстый, но здоровый.
значит, у меня больше мотоцикл просаживается. Все, отбой идет меньше. Все. А если вы, например, там весом там, ну, там, я не знаю, там 60-70 килограмм, ну, начните, наверное, с 6 сантиметров. Вот. И дальше как бы будет видно. Все собираете, все. И, ребята, вы очень удивитесь, у вас весь этот звук пропадет. А тут некоторые, я смотрю, да надо здесь вот там какую-то втулку поменять, еще что-то поменять, еще что-нибудь. Ну, вы знаете что, вот, ну она, конечно, вот работает, там, например, там что-то простукивает там, или еще что-то. Самое главное в вилке, чтобы масло не текло, ну и не заклинивало ее, понятное дело. Вот. Ну и следить, конечно, за техническим состоянием. Вот эта вот вилка очень хорошая, вот она вот не болтается. Некоторую вилку берешь, там, что... Да, кстати, это также однозначно идет к Днепром, Уралам. Просто у меня получилось, что в свое время был Урал, и вилка была что-то такая, и мне досталась от Днепра вилка очень хорошая. Я поставил от Днепра вилку, у меня хоп, она застучала. Я тоже самый раз срезал пружину, и у меня тоже все встало на свое место. Так что вот, ребята, это вот возьмите себе на вооружение, вот. Откровенно говоря, я не знаю, может быть, там, конечно, есть видео по этому поводу. Ну, я не знаю, мне вот, откровенно говоря, человек вот прям попросил, говорит, вот, мучаюсь, говорит, не знаю, говорит, что вот мне тут. Вот я ему думаю, надо снять заодно, ему отправить и заодно видео выложить. Может быть, мотоциклистам мое видео поможет. Вот. Так что про вилку я все рассказал, как ее укоротить, чтобы убрать стук вилки именно на отбой. Вот на отбой. Я не говорю про движение, если там вилка, да, действительно там вот болтается, он едет, он бах-бах там стучит у него или еще что-то. Ну, это уж, ребята, смотрите сами. А вот когда вы будете это сделать, то у вас, когда вот, например, колесо падает вниз, то такой удар уже у вас не будет. Вот. Так что вот такое дело. Вот про вилку я рассказал. Так что, опять же, всем мотоциклистам ровных дорог, чтобы дураков не было. Ну и, как говорится, привет всем мотоциклистам. Все.